Діловий світ змістовна Україна у рамках проекту діалог, який спільно реалізують Асоціація міст України та Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. Ми створили цикл програм про місцеве самоврядування. І сьогодні побуваємо на узбережжі Азовського моря у Бердянську. Крутити лампочку чи відремонтувати дах. Зазвичай це вирішують посадовці. У Бердянську ні. Це компетенція громади. У місті організували 36 вуличних комітетів і 13 мікрорайонних. Активістів назбиралося 5 тисяч. Для того, щоб прийняти правильне рішення це рішення повинні прийняти самі люди проживаючи в этом мікрорайоні. Тому ми пошли в этом году следующему путем. Значит, ми провели. Минимум по три встречи с активом во всех микрорайонах. Забрали все пропозиции, оценили финансовые возможности, пояснили громаде, сколько є свободных грошей. Потом люди сами ухваляют решения, что ремонтировать у першу чергу и контролируют выполнение. Когда жители сами вместе с комитетами микрорайона проявили инициативу и в течение четырех дней стояли круглосуточно, охраняли, считали машины, которые э, денежные средства выделил исполком полком для засыпки, потому что стоял острый вопрос перемыла. И благодаря только вот жителями микрорайона Ці средства були непосредственно в спасіння коси. Це про Бердянську піщану косу, одну з візитівок міста. Її протяжність сягає 22 кілометрів. А ось завширшки у деяких місцях лише 40 метрів. Близько п'ятої частини державної допомоги витратили саме тут. Море размывало косу. деякі районы места мало не стали островами. Мы стоим на самом проблематичном месте нашей косы, которая была 2-3 года назад. В этом году намыли прекрасные пляжи, сделали береговое укрепление. И теперь мы надеемся, что эти пляжи будут лучшие в городе у нас. И все у нас будет прекрасно на нашей косе. Всього місцева скарбниця має близько 330 мільйонів гривень на рік, але лише 10 можуть вкладати в розвиток. Виручає тільки державна програма. Торік на інфраструктуру виділили 49 мільйонів гривень, але вже під зроблені проекти та за умови, що на 15% населений пункт профінансує самостійно. І в продовження теми ексклюзивне інтерв'ю з бердянським міським головою Олексієм Бакаєм. Доброго дня, Олексіянатовичу. Дякуємо, що погодилися на інтерв'ю. Скажіть, будь ласка, у вашому місті є унікальний досвід розподілу коштів дотацій з державного бюджету. У чому полягає цей досвід і як співпрацює міська влада із органами самоорганізації населення? Ну, насчет уникальности, я понимаю, что это ваше вас доверие, я так о нас говорят. Между прочим, я совсем недавно был в Алуште, там, где собирались городские головы, и говорили очень много хорошего, позитивного о городе Бердянск. Именно по этому же вопросу, о котором вы затронули. Да, действительно, в прошлом году нам удалось освоить субвенции в размере 49 миллионов. Я думаю, что жители города это как никогда ощутили. И вся уникальность в том, что перед тем, как тратить деньги, мы стараемся советоваться с народом, как это надо в первую очередь, что необходимо сделать и как разумнее это сделать. Я думаю, в этом вся уникальность. И в этом наш и конек, в этом наша и победа, о том, что мы перед тем, как что-то делать, 17 раз отмеряем, а потом раз отрезаем. То есть у нас как будто бы это получилось. Вы знаете, я ощутил как никогда поддержку от органов самоорганизации населения. Это я имею в виду, прежде всего, председателей комитетов микрорайонов, их 13, это от э, квартальных наших и э, именно благодаря э, им. У нас есть четкое понимание и много что получается. То есть они есть не только палочкой выручалочка, я им всегда объясняю, что я у вас помощник, а вы командиры по микрорайонам. Вот давайте совместно будем наводить порядок. Поэтому, вот если переходя к вопросу человеческих отношений и доверия, я бы хотел бы добавить к первому вопросу, что вот когда мы изучаем проблемы по микрорайонам, а потом можно решить эти проблемы имея финансирование. Но, ну, а, как известно, всегда денег не хватает. Всю жизнь денег не хватает. Их всегда мало, их много не бывает. Поэтому мы говорим, уважаемые, вот у нас есть 100 рублей на наш микрорайон. Но давайте мы подумаем, куда мы их правильно потратим. И вот набираем на эти 100 рублей, желаем их 1000 рублей, и потом вместе с этой громадой. Это с председательным комитетом микрорайоном с его активом. А в актив ходят и квартальные, и так далее. Мы вот решаем, что в первую, что в вторую очередь сделать. Но, знаете, и мне легче. И вместе с тем, получается, попадаем в десяточку. Делаем то, что хотят люди. И очередность, что первую, шаг во вторую очередь, именно по микрорайонам, это подсказывают люди. А в целом, что необходимо, естественно, есть стратегический план развития города. Основное хребет мы решаем, а все остальное подсказывают люди. Поэтому у нас с ними, как мне кажется, есть полное понимание, я этим горжусь. Люди хотят жить достойно и хорошо. Если мы возьмем и... Э, Нашей проблемы города изложим в виде перга, то у нас больше 85 процентов. Это проблемы управления коммунальным хозяйством, управления жилищным хозяйством. То есть на сегодняшний день, к сожалению, нет нормальных условий жизни. А это прежде всего, начиная от чего? Если это микрорайон, то туда, для того, чтобы доехать, надо доехать по хорошим дорогам. Если это ночью, то должно быть освещение, должен быть порядок в внутридворовых территориях, должен вовремя увозиться мусор, должны обрезаться деревья и так далее, и так далее, и так далее. і переступаємо порог дому, і там пошло, починають підвали, які полу залиті всячески, особливо нижня частина города, тому що ґрунтової води, криші і так далі. Тобто все те, то, що беспокоить людей, ми об этом говорим. І это являється першочеродним нашими теми завданням, которые ми получаем от наших избирателей. Як ви оціните діалог з регіональною владою області і чи відчуваєте ви підтримку у яких питаннях? Я вам должен сказать так более откровенно, что слава богу, что областная власть не мешает. Это уже прекрасно. А учитывая ясное, конкретное и четкое понимание наших проблем, то региональная влада нам только помогает. И самое что для меня как городского ловы приятно, что у нас из областной влады есть диалог всегда. То есть э, мне очень импонирует о том, что они умеют слушать, потом вникают и помогают. Поэтому, честно говоря, я никогда никого не ходит. Но э, надо им сказать должное, спасибо им большое за то, что они всегда выслушают и по мере возможности нам помогают. А для нас самое главное, чтобы не мешали. У вы помните два роки вашей деятельности на посаде Мискового головы. Что за этот час вам удалось сделать и что в ближайших планах, если не секрет? Ну, знаете, что мне удалось сделать? Я думаю, что лучше всего у жителей спросить. Они скажут, и это будет правильная оценка. Самому себе оценку мне давать как-то некорректно. Но я знаю одно, что если мы освоили в прошлом году 49 миллионов, то это начинают вы в город, заметили тоже освещение. Дальше мы успели сделать за короткое время ремонт в три раза больше, ниже в прошлый период делалось сравнительно год берем, например. Дальше мы говорим о внутридворных территориях, которые мы в этом году запланировали сделать очень много, где-то на 8 миллионов 600 тысяч. Но это запланировали. А сделали мы очень много. Начиная от техники, которую приобрели для того же горвода канала. Та же, та же техника, три скорой помощи, которые оснащены. Люди большое спасибо говорят. Мы сделали, рядышком у нас есть с городом Село Васильевка, так мы сделали детскую школу, сад и так далее. То, что люди никогда не ожидали, они нам очень благодарны. Я думаю, что своими действиями мы Так людей хорошо зарядили, что они благодарны не только областной, а и власти Украины, потому что деньги не потрачены со зря. Мы уже привыкли, что к нам приезжает ревизор, сколько мы готовы и способны их принимать, и у нас есть что показать, и мы с улыбкой на лице, отчитываемся за свои сделанные те дела и этому радуются. Ви є членом правління Асоціації міст України, яка, до речі, цього року визначає своє 20-річчя. Як ви оціните, чи допомагає асоціація вирішувати проблеми місцевого самоврядування на вашому рівні, і чи допомагає вона вести вам діалог з центральною владою України? Ви знаєте, уважаємо. Я б не успів би не успіл зробити і половину. Якщо б я не був членом правління асоціації, де ми споримо, доказуємо, убіждаємо друг друга, а потім намічаємо. правильные пути решения проблем городских, и с этими предложениями уже поступают не только в Верховную Раду, а прежде всего правительство, и вопросы, слава Богу, решаются. То есть такая организация важна и нужна. Алексей Анатольевич, дуже дякуємо за сместное интервью. Нагадаю, это был Бердянский міський глава Алексей Бакай. Цей матеріал підготовлений завдяки підтримці американського народу, здійснені через Агентство США з міжнародного розвитку. USAID. викладена інформація не обов'язково відображає точку зору Агентства США з міжнародного розвитку або уряду США. І поки це все, дякую за увагу. Побачимось.